Боже. Я прям знал, что так будет. Вообще не думал. Чувствую, как Коля с пятипалкой. Один. Коля пятипалочный килитер. Что происходит? Чего играем? Давай от планта попробуем. Кстати, на Точно, фронту я точно и... один. Они могут перетягиваться. Просто есть он на лонге бегает на банане. 0 есть. Пиздец. Я его не вижу. АВП 0, да? Да. А я смогу? Он смотрит. Я не вижу. Нет, он спрыгнул. Он спрыгнул, да. В окно топает. Боже, весы. Киньте в окно во время. Ну, он Ушел, видел. он ушел. Кухня. Рез ее, Взрывчатый. Чекайте, Рынок. рюкзак. Рынок рашит. Рынок. Зашли рынок. Мед на двойку зашел. С двойными мечами что? Чё там один? Дай брони, чё. Колян там еще. Рез. Мне похуй, я брони Рынок даю, есть. сами стрелять. Я вылечу тебя. Спасибо тебе. Пора ждать. На двойке вроде. Не знаю. Где он? На двойке. Понятно. Да сука. Где он стоит? Ну, Что ты шестерок, сказал? шестерок. Да не резь меня, еще садик, я в руки мал. Это ты сказал Коля, своему Коля через- пятипалок, я пишу. Да боже. На пленту стоит. Я вроде танк что-то сделал. Противника разбита. Хорош, Миссия враг украл меня. выполнена. Типичный КВ. Сказал, Защитите сказал, ебаный стратегический цианид объект. или что-то такого рода, да. Раунд начался. Коля, как тебе палок? Один ему сварки. Тут не в этом Понятно, дело, подкинем. просто показалось. Я в Играем него это. себе. От окна играем. Давай от рынка. Я не видел его. Арку не задел. Окно чекайте, парни. Фу, Коля прокинул там. Блин. Топ Грен. Дозер хорош, прям так вот можно уехать. Да поехал уже. Есть белье. Есть это. Крысятненькая идет. Ну, Ну, может, блядь, пошли. я, конечно, ни на Мешки что не сейчас могут намекаю, брать. но может быть все-таки это перетяг. М-м. Нет. Добрый. Окно, чекайте, парни, дадут мне еще не Кат прокинул. Зайдут в окно, Кто-то прям. взорвется, вот. Не зашел. Смотрите, Прокиньте арку, кухню, с арки прокиньте будет кухню. заходить. Окно забирайся. Прокинул. Крысятники есть. Крыса стоит. Да. Хорош. Кажется ли с двойки идут? Поддержь. Он один на мусоре точно. Свидули. О боже. Ой, я рак. Рынок с О, двойными Господи. коцами. Саныч. А, да я почему стреляю, мне дали 30, Миссия нормально. выполнена. Я так особо неактивно прожимал. Защитите стратегические Поехал. объекты. Раунд начался. Кстати, я в прошлом раунде 3 раза сдох. Ни одну смерть не засчитали. Двойку смотрите. Нет, один. Ох ты, хорош. Рез можно? Рез сюда. Ебать ты нищеброд. Да ебать, он зарандомил гол. Ну, теперь туда. Ушел Чё, а рез. под окно кто-нибудь рез. станет? Нет? А это будет Сам на рез. плен. На плен зайдут, на плен. На плен Кто зайдут. заходит? За мной должно. Ломаем окно. Окно Бомба проходи. установлена. Хорош. Ноль АВП. Он чистый. Подсади меня и... А, нет. Блин, подкат. А, понятно. О, господи. О, Я господи. 3 раза за раунд сфидел. Не ебать, все, я поход 0-0 не все. Коль, сзади. Наш Левый. отряд разбит. Я типа вон Мы не проиграли. ебу. Защитите Что в стратегические этом раунде объекты. пошло не так. Раунд Ты 2 начался. раза просто слился подряд. Я 3.
Не, подряд-то два. Прям сразу. Двойку смотрите, дыма нет в арке. Есть кулак. Кулак? В кулаке, да. Кто кулака? За углом стоял, ушел. Девятка, парни подсаживаются. Возможно, Я не есть. вижу, там дым лежит. Девятка подсел. Двое вроде точно. Ну, из зелени идут. Да. Да девятка, смотрите, красиво же Дай бро, Бронежилет поврежден. сейчас сниму. стоит-то. Граната. Все, так дымить надо и дымить. Дыму не вижу. Побереги. Прикинь, дайте брони нам. Могут Сейчас, где? переткнуться. Рынок, чекайте лучше, не гляньте, не надо глянуть. Веса пустые, потому что... В окне. Минус. Ну да, как так будет. Ладно, прокину. В центре обвеса где-то. Это двойк, походу, я не знаю. Нет, это один, да. Минус окно. Они планки забрали, планера будет. Рынок может Спину править. обходит. Минус аут. Я Да, резаю, рынок Коль. прокидывает. Арка, слева. Минус арка. Хорош. Я его отвлек нормально. Хорош. Да еб... Не знаю, не вижу никого. Бомба установлена. Два. Вторая. Мы ведь заберем этот раунд? Не Наверное. факт. Дымите, парни, дымите больше. Слева чем- чекните или в туалете, или слева где-то. Может, скрыть кулак есть. 9 будет. Дай палец 9. Да боже, здесь сидел. Возле кулак. Хорош. Лес сможет. Садитесь. Всё, Дайте на палец, дайте девятку, палец, на парни, девятку. дайте палец, девятку. Дайте Наш палец. хорош. Все, Сцену все, играть. все. Мы обезвредили бомбу. Раунд за нами. Защитите стратегические объекты. Получается, у нас основные по 3 по 3. Раунд Трое двойка, трое начался. единиц. Нормально. Коль не один такой. Он Сбил стан. Один прошли. заходит или что? Коля там жмет. Не заходит. 0 чекните хоть кто-нибудь. Просто не Я- смотрю. Ну бы чекали, парни, перетяг. Либо спину, работиму. Че это дает? Не знаю, я не вижу. Кулак. Минус кулак. Перетяг. Фулку дали. Гранату. В кулаке стоят на плен. Кулак фулка. Я отойду лучше. Хорош. Дай Кто бро. поддержит? Прикинь. Поймите. Мина Один. взорвалась, да. До Харли хорош, не добит. Все бойцы Хорош. противника убиты. Люблю людей, которые Мы оставляют победили. лежачих. Это очень мило. Взорвите Пойдем двойку. один из объектов Позиционно. противника. Зелень со мной подсадитесь. Раунд начался. Бомба взята. Граната пошла! Че, все зелень, что ли? Почему нет, по-моему, выйдем на позицион. Коля потеет в Германии вчера. Пошел подъем. Нет, зато чемпионат мира выиграли. Не подается, скоро будет, чем у нас уже. Глянка не выиграл заново. Там снайпер, короче. Стан не сбил, поднял. блядь. Восьмерка. Скидывает. Коля, Дай бортни. Еще бы не Дай броню. нужна броня! еще выйдем. Ну давайте с Они кулака постреляем. Сейчас спрыгнем. Кто-нибудь тупик смотрел? Ну ладно. Я с девятки не смогу уже. Я здесь постреляю. Пока нет спины. Не вижу никого с девятки. На песках вроде кто-то. Где? Где забрал? Центр. Минус За компами нет. снайпер, я не знаю где. Он в меня стрелял. Минус пески.
Бомба Собака установлена. конченая. Мы уничтожили отряд врага. Нормально. Победа за нами. Придется это вырезать. Установите бомбу. Прям еще раз два. Будут Ну, рашить. что ли? Раунд начался. Побереги! Бомба взята. Подсаживайтесь. Че не впервые, я за КВ много моментов вырезаю. Спасибо, Игорь. Конечно. Тут Коль, зелени. ты будешь ждать немцев на это? Начинается мир. Как думаешь, не выиграют? О, боже, слева Как лежит. ты улетел, господи. Уж убежал он под девяткой, короче, с медик. Коль. Ты матч смотрел? Как они дососали вообще? Прям глотали. Зига есть. Зиги Грен кидает. Коль, ты сыграй рукой, как Шон Стайгер. Еще раунд. Не знаю где. О, плент есть. Пропустил. Снайпер вроде. В Зиге один. Спину забрал. А Зиги. Песков играет. Минус АП. Прокинули. Да господи, какой-то прикрывал называется. Парни, Двое время. возле синих Не надо. стоят. Мне броню! Я же попал, блядь. Брони надо. НДЛ, что-то мер. Хорош. Спрыгивайте, Давай я Кулак, секунд, 20 кулаки секунд. они. Плен залазит. Сзади Коля двое. И сзади Коля сзади, алло. Сейчас, теперь Ставь. спокойно сюда. Плент, на понте инженер. Ну, тут двое. Понте, на понте, на Бомба понте. потеряна. Коля, Паня давай. Асланов поехал, блядь. Коля косой. Будет убегать, Слева, догоняй, слева. догоняй, будет убегать. Такая же косая, как сборная Германии вчера. Я в шоке просто. Врагу Такой удалось же косой защитить попасть не объекты. можешь. Раунд проигран. Хорош. Взорвите один из объектов противника. Пойдем один. Раунд начался. Поберегись! Коля, я поражен твоей неудачей. Бомбу, Чак. Бомба взята. Тащил, а вы бомбы слили. Дайте 0, пожалуйста. Сейчас, может, притянемся, если не получится. Есть на понту, есть. Либо десятка. Под окном чист. Рынок Либо вообще, сетка, по-моему, либо пустой. плент. Рынок чист, да, Коля он бегает, и я спрыгнул. Не, на мешках стоит. Коля бегает в сборной Германии просто так. На мешках. Стоит на мешках, короче. Там, Минус Никит пол. спрыгни, Никит А, я спрыгни. без ХП. можно резать центр. Спокойно, ты будешь в порядке. Мне уже лучше. О, ПП что ли где-то. На понте бегает. Много ушел. Сейчас по шее было. Граната пошла! Мне еще надо на мусоре дать броню, пизду отсюда. КФ карать начал. Кидаю гранату! Медик подкат. Бомба блядь. потеряна. Дал брони, блять. Носатому, блядь. Не ваншот, десятка, не ваншот. Вот. Враг Ну что уничтожил такое, всех наш наших раунд был. бойцов. Раунд проигран. Пойдем двойку зайдем Установите сразу. бомбу. Раунд начался. Бомба взята. Граната! Сразу, контратака Германии. Ну, Да заебал. прям сразу раш. Граната! Коля, где ты? Коля в спине. Поэтому Германия проиграла. Когда все, успокойся. Очень просто придумал. Дай погастролю, Коля. Дай брони. Бомба Не, бронята. Дайте установлена. бронепластины! Такие идут. Куда полез? Сюда, блядь. Такие пески. Фулку дал. Кидаю гранату! Все с плента Возле будет. пески, Пустая спина. Пески. С песков будет парни Зиги рашить. Спина пустая. Ну это Да я понятно, не могу блядь. попасть. Ясно. Фуловый инженер. Он был инженер. Минируй. Инженеры это все, Да, если... Мы проиграли раунд. Да, Бомба обезврежена. наверное. Установите бомбу возле одного из объектов. Еще раз два пойдем, так позиционно. Раунд Я что-то начался. вообще не мог попасть. Бомба Пиздец. взята. Я дел, ты.
Чака забыли. Я вам уебки брони там не буду давать. Не Я сломали. просто сделал. Посмешище. Свинг проба обойти. Рано, подожди, рано. Они в зиге стоят на песках, закрыт. Шанс перетяга есть? Но рынок чистый, не слышу никого. Ну не сядешь на Пойдем, да, место. пойдем, перетянемся тогда, если можно. Чак, уходи. Игрок с Братан, я бомбой в кулак убит. зашел, если чтоб ты понимал, блядь. Пока их не было. Блядь, Они были там. все на однерке, блядь. А когда вы нахуй резко пошли перетягиваться, они пошли на двойку. Просто понимал немного. Сзади идет. Да, бля, я вот что-то в него не входит рега. То ли Бомба есть, то взята. ты Восемь. понимал тоже. Восьмерка. Не смотрит. Восемь, восемь, Хелпуч, хорош. хелпуч. 8 Хорошо, 8. Бежит на плен. Он Игрок с полу бомбой 5 хп убит. должен. Время, парни, сразу ставьте плен. Плен Да, ставьте, я алло. Бомба Чё? взята. Прикрывайте, я ставлю. Бомба Хорош, все, установлена. поставить. На маяке стоит, не резко. Все бойцы противника убиты. Мы победили. Фига мы их там это... Защитите стратегические объекты. Расшугали всех. Раунд начался. Как ты успел-то, бля? Я на 7 секунде начал ставить. Варки, блин, я не видел, чтобы они про... Двойку сдвинул, я не знаю кто. Это один походу. Подкат есть. О боже! В подкате двое. Десятка Ходят? выпрыгнет. Да, зашли. Пол хп. Зашли. Колян, взорви 10. Есть. На пленту. 70. Игорь. Бомба установлена. Снайпер в подкате стоит. Забери подкат быстрее, Ты взорвёшь. блядь, забрал нахуй. Сэм... Он АФК, по-моему, да? Сори, я ФК стоял, пацаны. на Проблемы. пленту. Закол. Еще на пункту. Сетка. Хороший. Лиз, сетка. Видел, да, дозу? Да, да. Сзади еще. Нет, не знаю где. Один дефьюз. Старый или новый, старый или новый? Хорош. Чё, Коля, творишь, господи, а? Почти Германия в чемпионате мира. Ты у тебя вечно подъебал? Нам удалось Конечно. обезвредить бомбу. Можно Раунд другой раз. выигран. Защитите стратегические Пока объекты. микрофон тебе не сделай. Раунд начался. Грех не постебать его. Как мне весь такой рандом, нахуй? Я его уронил мне в голову. Один вроде. Надо. Один? Да. Тебя просто уже нос даже твой не защищает. Коля, Капец. хп не дается. Хп не дается, Коля. Капет возле Титаника. Как по вас прям? А, вот все. Лагало. Снайпер, господи. Раунд выигран. Команда врага уничтожена. Защитите Неплохо. стратегические объекты. Смогу два раза Раунд сейчас. начался. Да, посмотрите, могут и рынок дороже сесть. Трудно прикиньте. А, раш. Не вижу куда. На один вроде раш. На один раш. Нифига себе. В голову Все попал. бойцы Прошла. противника убиты. Антихед, что ли, у меня Мы идет какой-то? победили. Рома предсказуем. Защитите стратегические объекты. У него, по-моему, всегда раш. Один раз, Раунд два. начался. Не так. Взял, взорвал и, короче, зажал его. Еще раз раш. Еще раз.
Ебать хаос такой носатый, блядь, да? Зига пропустили, Зига. Зиги выходит. Боже, возле Зиги двое. Еще слева РФ, короче. Колян слева. Убежал. Редко убежал он. У тебя. Никит, не вылазь, тебя уже, не вылазь. За кубами стоит. Да, стой, там. Он в Титане, чё вы ржете, блядь? Ты вроде не попал даже. Он в Титане. Я вам отвечаю, запись посмотрите. Все бойцы Нам противника показалось, знаешь, что убиты. сильно после Мы тебя. Мне победили. тоже показалось, что ты в ящик стрельнул. Посмотрите Защитите запись. стратегические объекты. Раунд начался. Бля, вы вообще меня недооцениваете, чтобы я так не попал на Прости, там просто так анимация была. двойку? Нет, так. Да, там хаос прижимает. ХП брони. Сам, давай ему хватает. Ладно, Окно справа. Мусор Минус. пустой, мусор пустой. Давай, чекайте, мусор Сейчас пустой. смотреть. Ты как раз вовремя. Нет, мусор есть, мусор есть. Мусор есть, Коля. КЕ кидает варку. Храни надо арку, походу, заходить. Потому что варку... Смотрите арку, я Чё окно творишь? смотрю. Не, нету двух. Ты не трожь меня, Саныч, блядь. Вот из-за тебя Арк, пропустил. окно. Резает окно. Да, шибка ебаная. Два. Давай, мусор твой. Хорош, еще там медик. Белье снайпер. Пол хп. Резали, Видишь, Коля, вот такие медик резал. О, больше. господи. Резнул мусорку парня. Возле Титаника смотрит окно. Ходи. Слева сразу от мусорки. Подкат подкат. идет, подкат идет. Мы выиграли раунд. Ща приду. Вражеский отряд разбит. Я отошел. Хоть у тебя на нос, блядь, Саныч.